Мы русских не, не берем сейчас. Все, уходите типа, отсюда. На Руси, кажется, поступово все просто меняется с головы на ноги. Адже теперь россияне скажут, что не могут влаштуватися на работу, бо что в некоторые компании принимают уже только русских. Пошло уже до того, люди, пришел устраиваться на заправку. Не буду говорить фирму. Не вышел ни русский какой-то бригадир, сказал, мы, мы русских не, не берем сейчас. Все, уходите типа, отсюда. Тут только типа наш... Вот так. А еще на России, а точнее в Москве, укрытия выявляется только для обранных. Ходили мы, вернее у меня знакомая работает в она говорит, все бомбоубежища это для избранных, это не не для людей, то есть они там уже посчитали, что ну, кого они в эти бомбоубежища пустят. Поэтому бесполезно что-то ходить, там этот какой-нибудь опять сидит, схему отдаст. А на самом деле людям, ну, уже не показывают план эвакуации, значит, люди уже не нужны. Ну, в принципе, что уже последние события показывают данным давно да, что люди здесь не нужны. Вернее, русские здесь не нужны. А голосующие незаменимые специалисты, наоборот, приветствуются. Поэтому вот ребята военные, с кем в госпитале общаюсь, они говорят, выживут те, кто на земле своим хозяйством, если вода есть, генератор тепло, то есть надо понимать, что, вот, что здесь ведут режим тоже, как он, ГТО, КТО, и у нас могут даже отопление отключить в квартирах. Мы зимой будем просто в дубильниках, в этих в каменных сидеть. И из района в район не, не, разрез, не разрешат передвигаться. Я знаю, что вот в Рязани люди объединяются, у них там есть поселение, они уже туда себе медикаменты, воду, продукты притащили. Как бы вот это, похоже, единственный момент, когда ты можешь выжить на земле. Ну, как бы деревни, там они стреляют туда особенно не будут. Продовжують росіянам приходити погрози від російського керівництва саме тим росіянам, які намагаються хоч якось виражати відміну від партії думку. Проте кремлівському режиму такі персонажі просто не потрібні. Мені сьогодні прийшло, я вважаю, угрожаюче повідомлення, тому я тепер опасаюся за свою життя. Мені прийшло смс-повідомлення, в тексті було написано, що ми про вас все знаємо, перекладайте свою діяльність. Могу догадуватися, що моя діяльність зв'язана з тим, що я озвучую своє мнення. Пару днів тому я участвую в эфире, где рассказала о том, как меня пытали в городе Белгород в отделении полиции. А вчера я выложила видео, где говорила свое мнение по поводу прилетов в Раменское, Подмосковье, БПЛА. И также свое отношение в адрес губернатора Московской области Андрея Воробьева. Если у нас вот так у честных, порядочных женщин каким-то непонятным образом начинают укатывать, прессовать и угрожать, я считаю, это угроза. То о чому ми вообще можемо на що можемо надіятися в нашій країні, коли у нас вообще ситуація дуже серйозна? І здається, трішки, але щось там починає рухатися, десь там в головах деяких росіян. І вони здогадуються, що живуть при фашистському режимі, і чим далі, тим стає тільки гірше. То в країні такі безобразі творяться, що как-то ну не замічать вже просто не можна. як так получилось в Росії, то Страна, победившая фашизм, позволила себе иметь своих ряда, в рядах правоохранительных структур, да, таких вот силовиков, следователей, которые в нашем демократическом, как утверждает наша конституция, да, государстве использовать такие страшные методы, как пытки. В системе всегда страшен не просто человек, а человек, способный повести за собой, который показывает выход путь. Каждая формация имеет начало и конец. Есть определение фашизма Георгом Димитровным. Еще в 1935 году. Фашизм – это открытая террористическая диктатура наиболее шовинистических кругов финансового капитала. И второе. Фашизм – есть прямое проявление кризиса буржуазных отношений. То есть тех отношений, в которых сейчас живет наша страна. Когда наступают острые периоды в развитии буржуазных формаций, то власть, придержащая, всегда использует фашизм и фашистскую идеологию как инструмент манипуляции, подавления оппозиции. Это не фейк, это цитата Георга Димитрова. Так в какой стадии мы сейчас находимся? Получается, что у нас сейчас агония, агония той формации и той системы, в которой все мы с вами Ось до речі, російський блогер порівнює як у Німеччині відрізняється територія колишньої ГДР. Це російська абревіатура, а українською це звучить Німецька Демократична Республіка. Та частина на якій паразитував московський режим свого часу. От я сейчас в США є ФРГ, где не ламаються, а є ГДР де все ламається. будь пожалуйста, хто в ГДР гаділ людям в голову 40 років? кто сделал так, что они потеряли от 4 до 5 пунктов АК. Конкретно Дрезден потерял против Гамбурга 15 пунктов айки Там США были, в Гамбурге. Там был вот ваш русский мир в Дрездене. Они 15 пунктов IQ потеряли. Так вы им голову нагадили вашим советским образованием. Скажи мне, пожалуйста, почему люди в Заксоне, где был ваш долбанный русский мир, и люди в Нидерзаксоне, у них разный э, рост, хотя это ЗАГСы, это ЗАГСы. Почему у них на 30-40 сантиметров рост ниже, одно племя. Я уже не говорю там, что просто немцы, они одного рода, с одного рода вы сделали так, что в Нидерзаксоне люди на 30-40 сантиметров выше ростом, которые были под США. А в ЗАГСе люди ниже после вас, после русского гребаного мира. Из-за недоедания и нехватки витаминов. Почему они ростом ниже стали? Расскажи мне. Почему у них все? Разваливается? Почему они отупили? Расскажи мне. Пожалуйста. Расскажи мне, пожалуйста, почему у них коррупция процветает и почему она на первом месте во всей Германии? Реально, взять Нидерзагса, где было США, и взять ЗАГСы. Здесь ее практически нет в Нидерзаксоне, в Заксоне на первом месте. Расскажи мне, почему это так? Почему у них на первом месте аборты в Заксоне, а в Нидерзаксоне не Почему они на первом месте по разводам, а здесь на последнем месте одно племя? я тебе расскажу, почему это так? Потому что тут были в Нидерзаксоне США, а в Заксоне были вы. Поэтому у них все мосты разваливаются. корупція. Тим часом російські в'язні, які вирішили підписати контрактик і піти вбивати українців, то вони тепер ниють, що краще б вони відсиділи ще свої там 10 років, ніж підписували документ з кремлівським режимом. Послухайте. І на контракт в з місць лишення свободи. Значить, так ви підписуєте контракт на один год. Ну, це только в теорії, только на бумажки. На самом же деле ви вот до кінця СВО. вот этот код, что у вас будет, это у вас будет штрафбат. Вы автомат попадаете в штрафбат. Куда вы потом конкретно попадете, это одному богу известно. Например, я лично расскажу про себя. Я подписал контракт. Меня увезли на три недели в учебку в Луганскую область Марковку. Где ну, нас серьезно реально учили. Я скажу так. С горем пополам какие-то нам знания все-таки меня учили летать на беспилотниках, так как я старший оператор купла подошелся. И я вам скажу так, меня после этого увезли в Волчанск на передовую. И мои знания о беспилотниках, они почти не пригодились, только лишь как от них бегать. Управлять у меня ими было, не, не было возможности, поскольку там у нас дронов не было. Все небо было их. Возможно, много кто из вас будет жалеть потом об этом. Лично, когда я находился в подвале, я и все остальные говорили, да лучше бы мы еще 10 лет отсидели. не же только уйти бы с этого конченного ада. Друзья, на этом все. Обязательно напишите ваш комментарий, поставьте лайк и ждите на следующий выпуск.